звучать вопрос. Ну, так и будет звучать. Почему мастер X? Почему мастер? Вот, например, есть линейка сканеров. Например, SyncTool Light, SyncTool, SyncTool, SyncTool SE, Master, Master 1, Master 2, Master X. Ну, потом Master Max, но то уже запредельно. Да? Ну, там, за счет того, что большой экран у него, и, в принципе, все, и память большая. А так все остальные функции, еще, что в Мастер MasterX, что в Мастер Max одинаковый. Почему именно Мастер X? Э, потому, э, потому что все э, приобретается исходя из целей, чем ты хочешь заниматься. Если человек начинающий какой-то, ну просто вот он только появился в диагностике, опыта там полгода, но есть какие-то деньги, он хочет что-то купить из того же синкара. Да? То есть начинающему человеку можно взять все, что идет до чего мастера, с чего у нас начинается? Мастер, мастер, 1, да? мастер первый, мастер второй, То есть, второй мастер. до предтоповой линейки. Все, что ниже, вот это вот SE, там лайты, обычные синдиаги, синдиаг второй, вот это вот все можно взять начинающему. То есть там будет достаточно диагностических всяких функций, функций обслуживания и как бы в этом проще разобраться. То есть там без серьезных наворотов. Хорошо. Когда кодировка, человека, например. Кодировка. Когда у человека немного опыта. Какие-то кодировки поддерживает даже самый обычный простой свисток Сингьях. То есть какие-то кодировки он поддерживает. Те машины, которые дают. Плюс тут же опять надо понимать, во всех машинах кодировки выглядят по-разному. Допустим, ты заходишь в А-группу. Там кодировка это расстановка галочек на нужных позициях. Или снятие галочек с ненужных позиций. Там это выглядит так. Если мы берем Ford, он тоже поддерживает кодировку, но там кодировка происходит а с билд кодами. Там in-код, out-код, надо определенную конфигурацию записать в блок. То есть он тоже поддерживает, но, допустим, тот же Синдиагов простой вот не сделает. Нужна специализированная какая-то техника. То есть кодировки это везде разные. Ты должен четко понимать, куда ты лезешь. Угу. А то можно кодировать в последний путь. Хорошо, Такое и Бывает. Light. Я просто сейчас не помню, что такое Light. Просто там я помню, вот у Женьки Еремии было видео длинное. Там он их все выставил от самого простого до самого сложного и объяснял, для чего что нужно. Я считаю Light. Ну, Light хватит на какую-нибудь шиномонтажку, может быть. Может, перекупу, который ездит там, продиагностировать какие-то машины, сохранить какой-нибудь отчет, куда-то его отправить. Возможно, даже он поддерживает уже какие-то кодировки, какие-то адаптации, но в очень урезанном объеме. Я не знаю, насчет онлайна есть там или нет. Вот восстановление кодина онлайн, как здесь. Там пишут, что есть, но, но по факту, возможно, нет. Вот. То есть каждый сканер надо проверять. Я исходил из чего. То есть я уже в этой теме не первый год, даже не первый десяток лет. И у меня много было всякой техники такого плана. Вот. И сейчас просто все пришло к тому, что мне неудобно, сложно и тяжело там носить с собой кучу ноутбуков, кучу каких-то э, сканеров там дилерских, полудилерских. Это все у меня было. Это хорошо, с одной стороны. Но когда ты едешь куда-то на выезд, к примеру, вести с собой 4 ноутбука и 5 сканеров, ну вообще не интересно. Ты обязательно что-то потерял, где-то что-то забыл, где-то там что-то еще. Поэтому меня интересовало по максимуму в одном флаконе с возможностью потом дальше все это расширить. Почему мастер X? Вы спросили. Чисто ради его висяйки. Вот этой висяйки. Вот. Почему ради висяйки? Потому что эта висяйка в предтоповой серии, она работает не обязательно с планшетом, она работает отдельно с компьютером и дилерскими софтами. То есть ее можно тупо подключить к компу, планшет не использовать и работать в одном ноутбуке кучей дилерских софтов через одну головку. То есть если раньше, к примеру, мне нужно было поработать э, там, Toyota Techstream через ScanMatic, вот, это нужен был ноутбук и ScanMatic. Потом нужно было поработать с Honda. Нужен ноутбук, ScanMatic. Там, или ну, нужна какая-то лекция, допустим, для французов. Для вас, чтобы поработать с Odyssey, можно через ScanMatic, можно через VAS 5054, то есть ну, разные головки. И это все запутывает, постоянно ты меняешь какие-то драйвера, постоянно мучаешься. Ну, то есть, допустим, одну головку драйвера поставил, поработал с машиной, потом тебе надо переключиться на какую-то другую. Ты подключаешь другую головку, у тебя предыдущие драйвера слетели. То есть, нужен как минимум второй ноутбук, чтобы там и там оно стояло. Вот. И ты обрастаешь этими ноутбуками, горой каких-то шнурков, каких-то коробков. Это все просто очень сильно напрягает. Поэтому все в одном флаконе. То есть вот он как диагностический комплекс работает сам по себе. Все, чего я не мог сделать из планшета, делается через его VCI, но с компьютера. Угу. Это первое. И второе, почему конкретно вот эта VCI-ка, Потому что есть возможность, ну как бы на вырост, поработать с 24-вольтовой техникой, те же грузовики. Это то есть и... доп дополнительно покупается программное обеспечение? Да, то есть, сама висяйка 24 вольта поддерживает, и для того, чтобы поработать с ней с грузовиками, надо просто докупить лицензию, и все, дальше она работает. Софт закачивается в планшет, поехали кататься. Или же, допустим, грузовой софт стоит на компе, но я работаю через висяйку Master X. Вот угу, такая вот тоже так может. Плюс, что касается диагностики в одном флаконе, вот эта VCI поддерживает ну, последние протоколы обмена данными с машинами, которые как бы, сейчас очень активно развиваются, и все больше и больше, и все чаще мы с этим сталкиваемся. То есть KNFD у корейцев, FlexRay, там, Volvo, всякие BMW новомодные, DOIP. Практически все очень да новые Получается, машины. вы сможете с электрокарами Да, тоже. то есть я могу... Нет, ну не обязательно электромашины. С электрикой тоже оно как-то работает, но просто их у меня меньше. У меня больше обычной ну бензиновой там, или дизельной техники. И вот все эти протоколы свежие Мастер э, X со своей VCI поддерживает. Поддерживает, наверное, даже Мастер 2 там TVCI, uh -huh. по-моему, да? Но там для того, чтобы TVCI подключить к тому же, допустим, BMW-шному... До IP нужен кабель дополнительный, сетевой. Ну, Какие-то сопли городить. Здесь этого всего не надо. То есть VCI в разъем, и все. Все протоколы она определяет из разъема и работает с ним. Чисто поэтому Master X. На уровне mm. планшетов я не думаю, что он сильно отличается от того же мастера или второго мастера. А вот Нет, планшеты у них одинаковый, да. да. А вот VCI именно из-за из ее возможностей я выбрал именно Мастер X вот этой VCI. -ки. Хорошо, топология блоков, что она дает вам? Топология блоков для тех, кто понимает, но она как бы ускоряет процесс даже не поиска, наверное, неисправности, а понимания, где искать. То есть иногда, когда вот человек не понимает, как устроены шины обмена данными в машине, что на какой шине находится и что с кем как взаимодействует. Но для того, чтобы разобраться, вот он читает ошибку, потом поднимает схемы, мануалы, пытается сложить там 2 и 2 ну, и в итоге приходит к какому-то решению. Когда у тебя есть топология, ты четко понимаешь, допустим, в машине там CanDrive быстрый, увага, висят вот такие блоки, и красный только один из них, а все остальные зеленые на выругаются там, или что-то еще. То есть ты понимаешь, что у тебя проблема четко в этой шине, в другие лезть не надо. Потому что иногда можно перевернуть пол машины, пока ты реально найдешь, где проблема. Вот у Мерседеса такая же фигня с этими шинами. Все пока, ну, допустим, Мерс ML не заводится. А проблема находится сзади машины, в правом углу бампера, там просто зеленку пустил, коротнул, блин, спот-монитор. Посадил бы шину, все, машина не запускается. Вот когда у тебя есть топология шин-данных, ты четко понимаешь, как взаимодействуют блоки, по каким шинам обмениваются данными. И как ну неисправность какого-то блока может повлиять на общее состояние машины. Ну, сложно, это для тех, кто понимает. Нет, я понял, понял. понял. Скажите еще такой вопрос по поводу дополнительного оборудования. Например ключики прочитать вот этот вот ТК, который дополнительное оборудование да он много поддерживает там дополнительных примочек я купил эту штуку про ключи окей кей программирует сейчас того не не чуть-чуть сюда угу. да вот так то есть вот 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 эту штучку я купил угу. а, вот кстати она сегодня очень сильно помогла Приехал КАДИ, у которого не работает центральный замок. Человек не жалуется, говорит, я замок в водительской двери поменял, а он все равно не работает. Показываясь, ключа машина закрывается, но не открывается. И проблема со стеклоподъемниками. Ну, стеклоподъемники мы уберем в сторону. Значит, э, я так и не понял, зачем он менял замок. Я решил проверить ключ. Начал с того, но не работает одна кнопка. То есть мы берем вот эту нашу ok программер и проверяем. Э, Определяем частоту, ну то есть излучает чего-то ключ не излучает. Нажимаем кнопку закрыть, излучает. Нажимаем кнопку открыть багажник, излучает. Нажимаем кнопку открыть всю машину не излучает. Значит, подозрение какое, ну что-то включить, что-то не так. Хорошо, вскрываем ключ, все кнопки живые, все хорошо, потекла батарейка. Просто села батарейка. Меняем батарейку, проверяем все три кнопки вот этой же штукой. Все три кнопки работают, замок открывается, закрывается. Вот такая вот фигня. В плане прописки именно ключей. Вот эта штука она не сильно поможет. Это такое. Ну, быстрые проверки, быстрое там, чтение транспондеров и программирование универсальных транспондеров, вот этих XT20. Uh -huh. вот. Да, наверное, можно как-то подготовить на, ну, на модном транспондере, на фирменном, допустим, там ID-48 или какой-то еще, то есть подготовить ключ. Пишется все равно он потом сканером. Но для быстрых проверок хватает его. Еще из дополнительного есть вот эта блютузная прищепка для аккумуляторов. Ну, как бы сказать честно, больше оно влияет, они действует на психику клиентов, когда они видят, как это происходит. Прищепка, лампочки поморгали, отчет на экране нарисовала. Но, правда, ошибается редко. Если вакуум труп, он пишет труп. Если живой, он и пишет живой. Ну, удобно, быстро и удобно. Вот, осциллограф а не знаю, этого у меня нету. Что у меня там? А, ну, принтер у меня есть. А принтер это вообще песня. Без него я как без лук. Это клиента успокаивает сразу, когда ты портянку длиной 2 метра ему распечатаешь. И у него ночь, он бессонной ночью сидит, изучает код, безит в интернет. Ну, пытается сопоставить то, что я ему рассказывал с тем, что написано на бумажке. Штука прикольная. Вот. Как, допустим, дополнительное оборудование, я бы хотел, наверное, вот этот thermal imager. То есть, ну, как он тер -тер, я понял, этот самый. Э, тер... Тепловизор. Тепловизор. Вот. Это, конечно, да, это песня. Это и для работы под капотом хорошо, и для работы с блоками на столе там искать подогревы, перегревы. Это У -у -у. было все неплохо. Вот. Все остальное, ну не знаю. Осциллоскоп, я считаю, не нужен. Ну, может, кому-то нужен, мне не нужен. У меня он есть отдельный. И я понимаю, что когда он отдельно, это ну, сильно упрощает работу. Ты работаешь, допустим, с диагностикой, там активацией исполнительных механизмов на сканере а контролируешь это сторонним осциллографом на экране компьютера. Когда у тебя все это в одном флаконе, то есть здесь и осциллограф, и диагностика, как бы уже не получается. Ты должен или смотреть на осциллограф, и дальше непонятно, чем управлять там машиной, или управлять машиной, но непонятно, как увидеть осциллограф. То есть не знаю даже, нужно ли оно. Хорошо. Возможно, возможно, в топовой версии, где где открытый Android, и, наверное, можно как-то или там экран пополам поделить, или еще когда Возможно, оно имеется. Это в Мастер-Максе открытый андроид. Но насколько он точно работает, это тоже вопрос, потому что. Ну да, это все надо проверить. Ну, как бы мне оно точно не нужно. Так он меня полностью устраивает вдоль и поперек, как бы еще Еще вопрос по поводу программатора. По поводу программатора штука интересная, штука кайфовая, но... Мануалы, которые пишут китайцы, они, конечно, их еще писать и писать. Потому что иногда открывается картинка. И если ты ну, сталкивался, допустим, с самой процедурой, ты ее делал как-то там другими какими-то средствами, то ты разберешься. Если ты просто купил себе вот это все и пытаешься сходу начать чем-то заниматься, может не получиться. Потому что в схемах часто не хватает чего-то. Или не описано, как это надо сделать правильно. Хотя сам программатор работает. Вот, Все, что в нем заявлено, я проверял. Он и блоки клонирует, там, те, которые можно прочитать, читает. Не прочитал я единственный блок на днях, Бошевский, свежий, МЖ, MG, 1 CS-001, по-моему, это с 20-го, по-моему, года какая-то была уюшка. Не смог прочитать только потому, что в комплекте не было переходника. Вот это вот третья да, да? Он, скорее всего, для отдельного питания, mm -hmm. которое там хитро подается как-то. Вот. А так, в принципе, что? Вязал ключи уже, Audi A4, там, где криптованная доска, то есть, ну, четвертого поколения на и выше. Кейси работал, CC посад недавно восстанавливали, привязывал защелку новую на руль. То есть, ну, работает. Провер там нормально все работает. И промки читал, да, выпаял, вставил эту приборку. Получилось, да, тогда вот. С и да, вопросов нет то вообще, все он читает. Единственное, чего не пробовал еще, это читать внутри схем на какие-нибудь процессоры, которые в нем заявлены. Ну, как просто не пришлось еще, не довелось. А так угу. пока ну, все работает. Не хватает только вот этого переходника третьей версии. А так как бы все неплохо с ним. Ну хорошо. Спасибо вам большое. Да не даже заш... Обращайтесь.